ночам, не зная смен, по привычке, по традиции, океан, как Демосфен, отрабатывает дикцию в гротах каменных тайком, перед пляшами волочью, под волнистым языком гайку медленно ворочает. Понимаем! Этот гуд, этот пост, самозабвенье принимаем, вечный труд, как предтечу вдохновения. Маша! Рома! Маша! Рома! Маша! Рома! Качка! Желтый песчаный зной. Потом
шевельнув песчинки, немного пригнувши травы, он начал свое движение. Из воздуха ветром стал. И вот он летит над морем. Набрал он большую скорость. Собрал он большую силу. Крылья распластал. Ходят морские волны. С них он срывает пену. Пена летит по ветру. Мечется над волной. Руки мои, как крылья. Сердце мое распахнуто. Ветер в меня врывается. Он говорит со мной. Есть у моря свои законы. Есть у моря свои повадки. Море может быть то зеленым, с белым гребнем на резкой складке, то без гребня с свинцово-сизым, с мелкой рябью
вдумчивым, светло-синим, чуть колышим, легким бризом. Море может быть в час заката то лиловым, то красноватым, то молчащим, то говорливым, с гордой гривой в часы прилива. Но бывает оно и черным. Черным? Мечущимся. Богатым. Неумолчным. И непокорным. Поднимающимся. Горбатым. В белых ямах. Ползучих кручах. Перелипчатых. Неминучих. Распадающихся на глыбы. В светлых полосах мертвой рыбы. Есть у моря свои законы. Есть у моря свои повадки. Буря мчится! Ветер воет и свистит. Буря страшная идет. Буря крышу с дома рвет. Крыша гнется и грохочет. Ветер плачет и хохочет. Злится буря, точно зверь. Лезет в окна, тку, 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 тку. Лезет в дверь, тку, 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 тка. Тке, тки, тки. Брук, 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 брук. Через весь океан. Ветер на суше летел без дорог. К нашему дому приполз ветерок. Он сквозняком из-под двери подул. Ой, ой, ай, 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 я испугался и громко чихнул. Так он чихнул, что сквозняк за порог дунул, подняв небольшой ветерок. Ветер набрался над сушей сил. Бурю на сонных волнах разбудил. Буря прошла через весь океан. И над землей заревел ураган.
Я такой жары еще не помню. Жарко паутине. Жарко полдню. Жарко сквозняку. Дыханию. Шагу. Жарко. Жарко. Кажется, несбыточными грозы. И собака, будто после кросса. Дышит лихорадочно и жадно. Жарко. Жарко. Даже рекам духота понятна. Небо за неделю пылиняло. Яблони распарились, обвисли. Медленно переползают мысли. С яблони на сморщенные листья. Даже не переползают. Переваливаются. И засыхают. Засыхают, будто засыпают. Жарко. Жарко. Тишина. Оцепенение. Вянут подходящие сравнения. Даже слов. Даже буквам жарко. Ну их к черту! Надоело, влив. Взбивает степенно в
Фруфру, фрлофру, фрлафру. Как прачка в лохане. Шипучую пену. Вруфру, фрлофру, фрлафру. Из утробы придонной пыхтит и вздыхает, как морж утомленный. И мечется волк. Водяная громада! От века в движении, от века в заботе, в старательном рвении, в тяжелой работе. Волна к вожделенному берегу мчит, баламутясь, бормочет, гогочет, ракочет, хохочет сердито, шумит ошалелая, шамкает, плача и мучаясь, и в криках души ее звуки всего алфавита. Бабагадашес, бабагадашес, коломана прасата, бабага даже закламанная парасата пахаться чеша. И вот, наконец, после долгой-предолгой разлуки достигнет земли и сомлеет от быстрого бега. И мертвая, пенясь на мелях песчаные звуки, напишет Омега. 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 Он как сухой песок шуршал. Он как сухой песок шуршал, как волны в стене пили. Но ветер стих. И там есть воз. Из отдаленных рощ незримый шарканье шагов.
И это было дождь. Он по кустам с плеча листал. По крышам лапой скрил. Он переполнил рви пруди. Разлился, как поток. Размил поля. Потряс моря. Сотвинул ос миров. И вдаль, как Илья учал. На колесе громов. Там. Где небо встретилось с землей. Горизонт родился молодой. Я бегу, желанием гоним. Горизонт отходит, мы за ним. Вот он, за горой. Уф! А вот за морем всплу, всплу, всплу. Ладно, ладно, мы еще поспорим. Всплы, всплы, всплы. Я взнуздал отличного коня. Ткут, ткот, ткат, крепт, ткит. Горизонт уходит от меня! Я перескочил в автомобиль. Взвух, взвух. Горизонта нет, а только пыль! Пыль! Билет на самолет. Он теперь, наверное, уйдет. Горизонт мой. Ты опять далек. Ну еще. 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 Рывок. Чешуща, как преступник среди бела дня. Горизонт уходит от меня. Тут и...
если гибнуть, то всеми мачтами. Всем, что песня в пути дала. Разметав, как снасти, все начатые и неоконченные дела. Пусть грозит кораблю крушение. Он осилил крутой прыжок. Непогода моя душевная. Хорошо ему и свежо. Открыли настежь окна и распахнули двери. И вдруг на подоконник вскочил ужасный зверь. Он бросился на штору, вцепился и повис. И стал, как на качелях, кататься вверх, вниз, вверх, а я вниз, вверх, вниз, вверх. Кататься надоело. Со шторы прыг на стол, прыг. И со стола тетрадки смахнул большим хвостом. Что? Жду. Что? Сжду. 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 Вот. Была раскрыта книга. И 100 ее страниц захлопали, как крылья взлетевших к небу птиц. Фрубр, врубр, фрубр, врлаур, фрлаур. Он здесь один хозяин. Он здесь один хозяин. Шуршит газетный зверь. Тут со стуком кто-то захлопнул в доме дверь. Сквозняк вскочил на лапы. Сквозняк одним прыжком, как выпрыгнет в окошко. Тихо, все кругом. Один ветер в поле дул. Другой ветер саду льнул, песню ладил, ладил, траву гладил, гладил, шебуршил, ворошил, уснул. А
Один ветер, ветрогон, как взлетел, да взял разгон, прыгнул! Свистнул с поворотом, сверлил головоротом и упал прямо в сад. Берет ветер брата вдоль, и вдвоем летят по полю, гонят тучи от реки, задевают ветряки, крылья легкие дурачат. Вправо, влево, свищут, скачут, дуют, дуют. Что есть сил? Озоруют то-то лихо. А в саду тихо. Дождь и снег слепят. Ручей ревет напором вод, раздвинув берега. Лесной народ со страхом ждет нашествия врага. Небесный вождь, пролей не дождь, а ливень страшных бед. Что наше? Ты, воля воли, ты сам себе запрет. Но я прошу, пока дышу, чтоб ты помог мне грез. Мне твой удар принять как дар. С улыбкой вместо слез. Shh.
Вьюга! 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 Не видать совсем друг друга. Мерзнут щеки на бегу. Перегоним мы Пургош! Все быстрее, мелькают лыжи. Цель все ближе. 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 Через ельник. Сквозь кусты. С перевала. С высоты. Нет для лыжников помех. Кто там мчится раньше всех? По дороге белой. Смело. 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 Мы несемся. Все вперед. Пусть опасен. Поворот. Пусть тропинки узкие. И крутые спуски. Тяжелые подъемы. Скорость не сдаем мы. Ввысь. И вниз! Вихрем чинись! Ель! Сосна! Просто.
Сдержаться. Не может сдержаться. Все рвется. На все и всему отвечать. Всему удивляться. На все раздражаться. Головокружение с утра началось. Притяжение.
был синий рассвет. Так приятно спалось, так блаженно дышалось. И вновь началось сияние. Сияние. Волнение. Волнение. Брожение. Брожение. Движение. Движение. Сияние. Волнение. Брожение. Движение. Воображение. Я с детства не любил овал. Я с детства угол рисовал. Один и тот же сон мне повторяться стал.
Один и тот же сон мне повторяться стал. Один и тот же сон мне повторяться стал. Мне снится, будто я от поезда отстал. Один пути зимой на станцию ушел. Скорый поезд мой пошел, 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 и я хочу бежать за ним, и не могу, и все-таки сквозь сон мучительно бегу. И в замкнутом сплетающийся трасс вращение земли перемещает нас. Вращение земли, вращение полей, вращение вдали берез и тополей, столбов и проводов, разъездов и мостов, попутных поездов и встречных поездов. Но в том еще беда, и видно неспроста, что не годятся мне другие поезда. И я хочу бежать за ним, и не могу, и все-таки сквозь сон мучительно бегу. И я хочу бежать за ним, и не могу. Но все-таки сквозь сон мучительно бегу. И в замкнутом кругу столбов и проводов, сплетающихся трасс, разъездов и мостов, вращение земли, вращение земли перемещает нас. От рассвета багрян, от наката лаваст, океан пышаляпинский пробует бас. Он в тумане чуть ракочет пока, словно горло полощет в антракте слегка. Но
прибит к Дульцинеи своей. Гениальная проба! Свежей полок. Мефистофельский слышен уже хохоток. Вот он ветра вдохнул. Вот он круче берет. Разгуляйся, простор. Утешайся, народ. Переборки дрожат. Разошелся, урла. Для своих без деньжат. В матроски. За так. И качается мир. Покорил. Покорил. Подлетают суда. От тайги до Курил. Только в клочья прибой. Только пот над губой. Удивленный собой. Потрясенный собой. Он бросается в бой. Он актер, он герой. Сквозь пучину ко дну, прямо в солнце из вод. А вокруг океан варламом ревет. Однажды весной, 4 мая, прохладную ванну в пруду принимая, Слон Хортон вблизи услыхал голосок, который был жалостен, слаб и высок, как будто бы кто-то из крошечных сил о помощи тихо и робко просил. Я вам помогу, только кто вы и где вы? Выкрикивал Хортон и вправо, и влево. Никто не возник, и никто не ответил. И тут он малютку-пушинку заметил. И слон прошептал. Ну и ну, чудеса! Простая пушинка, и вдруг голоса. А вдруг там и вправду случилась беда? Какая-то личность попала туда. И пусть эта личность не больше, чем глаз муравья, но... Личность есть личность, так думаю я. Хмыкнула вдруг из листвы кенгуру. Да где вы слыхали такую муру? И грубо сказала, пушинка мала, и личность попасть на нее не могла. Ты зачем, откровенно сказать, личности вдруг на пушинку влезать? Но Хортон ответил, мне слышится голос. Там личность, хотя она тоньше, чем волос. А может быть, даже такое случилось, что несколько личностей там очутилось. Не троньте их! Сделайте мне одолжение! Ведь личность должна вызывать уважение. Сумку свою кенгуру застегнула и в пруд вызывающе шумно нырнула. Крошечный, крохотный голос.
голос звучал, но Хортон его лишь едва различал. Вы мистерий друг! Пищал голосок. Быть может, я ростом не так уж высок, но знаете, кто я? Я мэр городка, в котором есть площадь, бульвар и река, просторные улицы, светлые здания. Наш город, конечно, имеет название. Ведь каждый здесь кто-то. И вот отчего мы городом кто-то назвали его. И весь кто-то город, и кто-то народ свою благодарность спасителю шлет. Вдруг позади кенгуру проворчало. Вы что же, решили начать все сначала? Но я, кенгуру, заявляю вам снова, что мирные джунгли не терпят такого. Сюда надвигаются дружную ратью и шимпанзе-сестры, и шимпанзе-братья, и шимпанзе-тетки, и шимпанзе-дяди. Сюда выступают в сплоченном отряде. Сюда выдвигается вся их семья. Не скрою, что это устроила я. Они вас повалят и скрутят, и свяжут. Они вам такую пушинку покажут. Придется, раз вы не хотите мириться. Пушинки в ореховом масле свариться. Свариться? Слон Хортон вскричал в изумлении. Там люди, там личности, там население. Свариться в ореховом масле? Скажите, сейчас вы услышите, вы убедитесь. Скорее, кричал он незримому мэру. Примите немедленно срочные меры. На площади митинг большой соберите. Шумите, гремите, кричите, орите. Иначе случится большая беда. В ореховом масле вас свалят тогда. Мэр города митинг огромный собрал. И кто-то народ, что есть силы, орал. Наверное, целых 15 минут. Все кто-то кричали, мы кто-то, мы тут. Все кто-то стучали в бидоны, в кастрюли, в охотничьи ружья. Старательно дули в кларнеты, в тромбоны, в большие рога. Отчаянно воситечка да утюга. Ничто в этот миг не лежало без дела. Все было, стучало, звенело, гремело. Мэр крикнул с надеждой сквозь грохот и гам. Эй, Хортон, теперь нас услышали там. Я слышу отлично и грохот, и вой, но слух кенгуру послабее, чем мой. Проверьте, пожалуйста, ваших ребят. Все работают, все шумят. А может быть, кто-то один увильнул, не гаркнул, не хмыкнул, не громыхнул. Решил, что авось без него обойдутся. Ведь знаете, всюду такие найдутся. Так сделайте это, я вас умоляю. Проверьте, пожалуйста, наймет и лентяя. С востока на запад, быстрее, чем птица, взволнованный мэр побежал по столице. Но каждый, казалось, на славу трудился. И каждый на месте своем находился. И не жалея усердия и сил, каждый гремел, колотил, голосил. И вот, от усталости изнемогая, он, наконец, обнаружил лентяя. В доме один, на 6-м этаже, в квартире под номером 70G. Вот, где, оказывается, обитала личность, которой всем так не хватало. Надо признаться, что личность была довольно невзрачна. И очень мала. Звали эту личность попросту Джон. Странное дело, он был вооружен. Покуда трудился народ на пушинке, он вытащил мячик на длинной резинке. И он не визжал, не кричал, не орал, он молча. Он молча, бесшумно свой мячик играл. От гнева? Мэр взлетел по нам. Схватил он в охапку беспечного хама. Послушай-ка, парень, кричал он, сейчас черный час наступил для нас. Только шум мирового значения может спасти нас от кипячения. Если ты не разинешь свой рот, погибнут все кто-то, весь кто-то народ. Он мячик у малого вырвал из рук и крикнул. Издай же какой-нибудь звук! Прочисть свою глотку, живей о столов! Малый помялся и выкрикнул. Хоп! И чудо свершилось, и чудо настало. Шум кенгуру наконец услыхала. Боже! Она прошептала во мне. Там люди, там личности. Там население. Отныне я их под защиту беру. Сказала растроганная мать кенгуру. Пусть личность
не больше, чем глаз муравья. Но личность есть личность. Так думаю я. Да. И еще раз, если что-то вы не успели услышать, то другой голос. Однажды весной, 4 мая, прохладную ванну в пруду принимая, Слон Хортон вблизи услыхал голосок, который был жалостен, слаб и высок, как будто бы кто-то из крошечных сил о помощи тихо и робко просил. Я вам помогу, только кто вы и где вы? Выкрикивал Хортон и вправо, и влево. Но никто не возник, никто не ответил. И тут он маленькую пушинку заметил. И слон прошептал. Ну, чудеса! Простая пушинка, и вдруг голоса. А вдруг там и вправо случилась беда? Какая-то личность попала туда. И пусть она меньше, чем глаз муравья, но личность есть личность. Так думаю я. Хмыкнула вдруг из листвы кенгуру. Да где вы слыхали такую муру? И грубо сказала. Пушинка мала, и личность попасть на нее не могла. Да и зачем, откровенно сказать, личности вдруг на пушинку влезать? Но Хортон ответил. Мне слышится голос. Там личность. Хотя она тоньше, чем волос. А может быть, даже такое случилось, что несколько личностей там очутилось? Не троньте их. Сделайте мне одолжение. Ведь личность должна вызывать уважение. Сумку свою кенгуру застегнула и в пруд вызывающе шумно нырнула. А крошечный голос звучал. Но Хортон его лишь едва различал. Вы истинный друг, пищал голосок. Быть может, я ростом не так уж высок, но знаете, кто я? Я мэр городка. В котором есть площадь. Бульвар и река. Просторные улицы. Светлые здания. Наш город, конечно, имеет название. Ведь каждый здесь кто-то. И вот от чего. Мы городом кто-то назвали его. И весь кто-то город, и кто-то народ свою благодарность спасителю шлет. Позади кенгуру проворчал. Вы что же, решили начать все сначала? Но я, кенгуру, заявляю вам снова, что мирные джунгли не терпят такого. Сюда надвигаются дружную ратью. И шимпанзе-сёстры. И шимпанзе-братья. И шимпанзе-тёты. И шимпанзе-тяти. Сюда выступают в сплоченном отряде. Сюда надвигается вся их семья. И не скрою, что это устроила я. Они вас повалят и скрутят, и свяжут. Они вам такую пушинку покажут. Придется, раз вы не хотите смириться, пушинки в ореховом масле свариться. Свариться? Слон Хортон вскричал в изумлении. Там люди, там личности, там население. Сварить-то в ореховом масле. Убедитесь. Сейчас вы услышите, вы убедитесь. Скорее! Кричал он незримым умером. Примите немедленно срочные меры! На площади митинг большой соберите! Кричите, гремите, шумите! Орите! Иначе случится большая беда! В ореховом масле вас варят тогда! Мэр города митинг огромный собрал. И кто-то народ, что есть силы, орал, наверное, целых 15 минут. Все кто-то кричали. Мы кто-то! Мы тут!
Все кто-то стучали в бидоны, в кастрюли, в охотничьи ружья. Старательно дули в кларнеты, в тромбоны, в большие рога. Отчаянного ситечка до утюга ничто в этот миг не лежало без дела. Все было, стучало, звенело, гремело. Мэтт крикнул с надеждой сквозь грохот и гам. Эй, Хортон, теперь нас услышали там. Я слышу отлично и грохот, и вой. Но Цухкин был послабее, чем мой. Проверьте, пожалуйста, ваших ребят. Все ли работают? Все ли шумят? А может, никто один не вильнул? Не гаркнул, не крикнул и не громыхнул? Решил, что вы без него обойдутся. Вы знаете, всюду такие найдутся. Так где? Я вас умоляю, проверьте, пожалуйста, нет лентяя. С востока на запад. Быстрее, чем птица, взволнованный мэр пробежал по столице. Но каждый, казалось, на славу трудился. И каждый на месте своем находился. И не жалея усердия и сил, каждый шумел, колотил, голосил. И вот, от усталости изнемогая, мэр наконец обнаружил лентяя. Номер один. На шестом этаже. В квартире под номером 76. Вот где, оказывается, обитала. Личность которой всем так не хватало. Звали эту личность. Надо признаться, что личность была довольно невзрачна и очень мала. Звали эту личность попросту Джон. В странное дело он был погружен. Покуда трудился народ на пушинке, он вытащил мячик на длинной резинке. Он не шумел, не гремел, не орал. Он молча, бесшумно свой мячик играл. От гнева у мэра слетела панама. Схватил он в охапку беспечного хама. Послушай-ка, парень, сейчас черный час наступил для нас. И только шум мирового значения сможет спасти нас от кипячения. И ежели ты не разинешь свой рот, погибнут все кто-то, весь кто-то народ. Он мячик у малого вырвал из рук и крикнул. Издай же какой-нибудь звук, прочисть свою глотку, живее остолок. Малый помялся и выкрикнул. Хоп! И чудо настало, шум кенгуру наконец услыхал. Боже! Она прокричала волну. Люди! Там личности? Там население! Отныне я их под защиту беру, сказала растроганная кенгуру. И пусть она меньше, чем глаз муравья. Но личность есть личность! Так думаю я. Игорь Веракса. Редкая птица долетит до середины Днепра, на котором стоит мой город. Новая Каховка. Это город, про который поют песни, в котором пекут самый вкусный батон и где порой даже в тени плюс 40. Евгений Зайфрид, город Брест. Брест – это маленький город, но он известен всем вам, ведь город этот не молод. Брестская крепость находится там. Елисавета Янковская, город Санкт-Петербург. Зенит, парадная, поребрик, летний сад и Эрмитаж. Мой город тусклый, город бледный, но самый лучший. Это факт. Вадим Бодраков. Североморск – военный город. И тайн раскрыть всех не смогу. Секреты знает только Путин с Шойгу.
Никита Карпенко. Встану утром с позаранку, выйду на реку с изранку и увижу на холмах наш белый Кремль. Просто ах! Роман Иванов. Это был год 1703. Бояре лишались бород. Петр, подумав, построить решил город, чтоб жил там народ. Меж нескольких рек рассадил он дома, шедевры архитектур. И гордо был назван тот град в честь Петра именем Петрозаводск. Мария Москалёва, город Санкт-Петербург. По небу тучи плывут и поют, серым лучам они дарят уют. Встречаю я дождь и в рассвет, и в закат. Питер на дождь, ну, очень богат. Рита Корнелли. Мой город Рованьеми. Маленький, но очень дружелюбный. Он находится далеко на севере. И в нем живет Санта-Клаус. Ксения Кора, город мозги. Мой город очень культурный город. Есть театр. Точнее был. Он сгорел. И жителей, смотрящих на пожар, было в два раза больше, чем на спектаклях за последние 3 года. А еще в Мозыре живут культурные люди. Они придумали новую форму белорусско-русского языка – тараснянку. И то, что в переводе означает «низкокачественное сено», это еще ни о чем не говорит. Марина Бурдинская. Мой город – порт Владивосток. Тут испытаешь ты восторг. Здесь сплошь и рядом моряки, а в океане маяки. Здесь чайки стонут над волной, и день, и ночь шумит прибой. Анастасия Быцань, город Воронеж. В Воронеже столица черноземья. Клубника и картошка – объеденье. Платонов и Кольцов творили там. И в ссылке находился Мандельштам. Мария Нефедова, город Санкт-Петербург. Разлился над Питером алый закат. И душу теплом озарил. И будто крылом его строгость и хмурость уютом нежно прикрыл. Александр Титенко, город Санкт-Петербург. Здесь осень бывает зимой. И лето на осень похоже. А осенью осень своей чередой. Весна ж снова с осенью схожа. Рагузин Артем, город Псков. Мой город – история в 1000 дней. Мой город – отдельный мир. Обойди, облети, подплыви, осмотри. Не найдешь городка милей. О великой реке в стихах напишу, и о речке Пскове вам хоть слово скажу. Евгения Самарская. У нас на курсе Красовского есть Бурдинская, Островская, Ковальская, Харольский, Дембовский. Ну а я Самарская из области Самарской. Серафима Герцева. А в Питере осень. Красиво. Забудь ты про море свое. У нас было дунет с залива, и сразу по пояс плывем.
вместе пройдем над Невою, и вот он, потерянный рай. Здесь снова ты станешь собою. Забудь все и к нам приезжай. Приезжай. Виталий Сазонов, город Гомель. Среди городской скульптуры вы отыщете фигуры. Слесарь, крот и Буратино. Дворник, песик и Мальвина. Город Гомель, он музей для безумнейших идей. Валерия Островская, город Тюмень. Ермак взглянул бы с умилением. На месте город не стоит. С момента своего творения растет, шумит, гремит, бежит. И говорят, моя Тюмень столица местных деревень. Мария Малыга. Печора? Это сугробы. Печора? Это тайга. Печора, а не печоры. Запомните наверняка. Здесь в школу в мороз ни за что не пойдут. Но резво с ледянкой на горку бегу. Тут видно уральские горы. Нет места роднее Печоры. Анна Мельникова, город Санкт-Петербург. Мне мой город до слез не знаком. Хоть люблю его строгую стройность, я с матери молоком за свой город впитала гордость. Наблюдая закат над Невой и мосты, разведенные летом, восхищаюсь я, город любимый тобой, и с тобой я встречаю рассвет. Екатерина Деброва, город Санкт-Петербург. Петербург для меня ДДТ, Цой, Алиса. Это белые ночи, в которых не спится. Здесь ты с жизнью достигнешь своего компромисса. Петербург в каждом сердце навек затаится. Петербург — это город прекрасных рассветов. Он рождает писателей нам и поэтов. Здесь пульсирует творчество в жилах, как кровь. Петербург — это совесть, свобода, любовь. Отто Венриксон. Мой Хельсинки, а в нем тишина и уют. На каждом шагу встречаешь парк или пруд, словно как остров, окруженным лесами. Приедете вы и увидите сами. Чернов Герман, город Волжский. Любуясь Волжским, я говорю, свой город сильно я люблю. На Волге он простерся лихо, а на улицах здесь тихо-тихо, и каждый здесь найдет приют, ведь в городе царит уют. Вацлав Дембовский, город Гомель. Городу 1000 лет. Город отсвечен солнцем. Город в зеленый цвет покрашен. Через оконце я вижу вывеску Гомель, высвеченную закатом. Проводник закрывает двери. Я уезжаю куда-то. Уезжай. Артур Бадалян. Бадалян. Ереван. Это бесчисленные ступени каскада, поднявшись по которым можно ощутить истинный ритм жизни и мысленно обнять Арарат. Ереван мой, и своей каждой клеточкой я привязан к нему. Вениамин Тарасевич. Морская.
скалистая, ясная. Находка моя распрекрасная. Дарья Иванова, мой Краснознаменск дивный, славный и хоть не на слуху пока, но скоро он районом главным в столице станет на века. Виталий Никончук, 1069. Это не код Минска, а его первое летописное упоминание. Старинный исторический город, который требует немалого внимания. Не буду голословным, ты все увидишь сам. Вокзал, билет, автобус, 800 километров, и ты уже там. Егор Авеев. В Новосибирске бывает мороз, что отморозишь и щеки, и нос. А летом пожары, мошка, духота и шашлыки на Альпе. Красота. Иван Жуков. Мой поселок стоит в самом сердце тайги, где глаз не откроешь от снежной пурги, где холодно летом почти как зимой, где лоси в лесу ходят рядом с тобой, коровы гуляют по главным дорогам, медведи приходят к домашним порогам. Таков Нижний Одес, родимый мой край. Республика Коми, не ад, но не рай. Никита Хоройский, город Барнаул. Городок мой неказистый, ни заводов, ни мостов, но зато торговых центров, как после дождя грибов. Но люблю его безумно, это просто караул. Вот такой вот мой любимый, бестолковый Барнаул. Андрей Кролевец, поселок Красносельск. На юге России, где вечное лето, где речка Кубань жарким солнцем согрета, там мой Красносельск. Пусть он с виду простой, но лучше нет места. Там мир и покой. Артем Захаров. В Екатеринбурге есть музей Высоцкого, Эрнста Неизвестного. Но в книгу рекордов Гиннесса Екатеринбург попал как город, потребляющий самое большое количество майонеза на душу населения. Мария Ковальская, город Гродно. Что такое город Гродно? Гродно – это то, что родно. Родно – это первородно, хлебородно и народно. Ли Ху Ся. В Китае есть город Пекин. Этот город с интереснейшей историей. В Пекине удивительной красоты рассвет и завораживающий закат. А также наша утка по-пекински самых вкусных блюд в мире. Ждем вас в Пекине. Мэнтьнёй, города Пекинга. Пекин очень красивая город. Да. В нём много бардов и озёр, в которых плывают классы агапы. Да. Символ успеха и удачи. Так. Все жители Пекина счастливые люди. На секунду, встаньте, пожалуйста. Только режиссеры.
Только режиссеры, знаете, пожалуйста, просто вас увидеть не будут. Пять режиссеров. Артур Бадалян, Катя Деброва, Анастасия Гуцать, Марина Бурдинская и Вацлав Левовский. Все, мы закончили. Спасибо. Спасибо.